На удачу я больше тут надеюсь, потому что тут сверкает больше. Кром. Дождь-то не очень сильный, но вот молнии, это прям... Они прям очень сильные. Молнии, я не знаю уже сколько заснял, но больше 10 так точно. Мы уже через эпицентр прошли вроде. Ну да, как-то. Молнии уже не так часто бьют. О, вот это нормально уже было. Сейчас такая яркая была довольно. Еще? Они ярче стали. Кажется, это только все начинается. А, хотя эпицентр и есть вообще тут, как бы. Мы сейчас в эпицентре как бы находимся. О, вот это она продолжительная, конечно. Вау. Еще не говорите, еще и линейная в землю будет. Нет. Ну ладно, вообще. Ну все равно жопа полная уже. А не гроза. А, вот это да. Еще одна линейная. Точнее, даже корневая. Еще? Самая электроактивная гроза за этот год просто. Скорая. Чем она едет? Небось, куда-то молния попала. Опа. Нифига себе просто. Это офигительно. О, вот я только отвернулся, уже сверкнул. Мы сейчас... Мама, мы сейчас в эпицентре грозы. Тут такие яркие молнии. Просто... Обалдеть просто. Не, вот смотри, они раньше такие яркие не были. Они сейчас яркие самые. И да почему-то ночью, вот когда грозы, они просто самые лучшие. Мне очень нравятся ночные грозы. Ты не знаешь, сколько я их обожаю. Потому что это яркое световое шоу, где я уже 2 линейные заснял. Последнее, ладно. Сниму 5 минут, в общем-то. 5-минутное видео сниму. Нил мне там присылает. Нил тоже вовсю снимает сейчас, мониторит эту грозу. Он вот больше всего снял. Такое просто. Такое никогда не увидишь. Почти. Мама. Линейная в землю. Линейная в землю. Сейчас очень мощная была молния. Мама. Тут сейчас такая мощная молния была. Ух ты, нифига просто. Я в шоке. Вот я наколдовал. Это прям очень мощно. Это прям самая близкая была молния из этого. Все. Последняя молния, если будет 5 минут будет, тогда последнюю молнию сниму. После 5. И я заканчиваю. Опа. Еще. Найс.
Только... Все, последнее. Снимаю последнюю. Ну, 30-40 минут написано. Сейчас будешь дождь.